Короче, прикол. Перевернули весь дом вверх дном, искали ключи. Вообще не могли найти их. И причем я никуда с ними не выходил. С утра я проснулся, открыл вот эту вот дверь. И все, собственно говоря. И они пропали. И, короче, они вот где, смотрите. Вот здесь вот висят, короче, ключи. Здесь вот эта штучка, видите, ролик. И они, собственно говоря, вот отсюда вот. Да, этого такого еще пока что не было. Хорошо, что нашлись. Типа, как этот чувак из бисера продавал.